Я родился и вырос в Ленинграде. И мне хорошо известно, что этот дом на улице Рубинштейна в 1912 году построил архитектор Барышников. Здесь выросли сначала Аркадий Райкин, а потом Сергей Довлатов. Райкин обитал на улице Рубинштейна сравнительно недолго, а вот Сергей Довлатов 31 год. Вот в той парадной на 3-м этаже в 2 комнатах огромной коммунальной квартиры. Сначала с матерью, а потом еще и с женой, дочкой и фокстерьером Глашей. В 2007-м на доме появилась мемориальная доска. Фонд капитального ремонта. Сохраняем город, бережем историю.